Друзья, всем привет! Наконец-то забрал я свой станок после восстановления. Сейчас все подробно расскажу. Поменял ракурс, так будет удобнее рассказывать. Значит, определил я для него место, удобное для меня. Вот слева рабочий стол. И рядом поставил на вот такой вот тумбе из ДСП станок. Высота, все для меня подходит. Я на нем уже сделал партию точилок. Вот они там стоят все. 5 штук и вот 6-я. Вот. Удобно. То есть слева детали и на станке как бы работаю. Я стойку с дрелью, вот я ее не прячу. Некоторые операции я буду делать все-таки на ней. Резьбу нарезать, например. Заберу. Заберу точилку, буду рассказывать про все по порядку. Значит, каким станок был, можете посмотреть. Я добавлю видео. По состоянию, как бы тут все в основном комплект. Я его уже чуть-чуть разобрал. Как бы трещину я не обнаружил. Колонна вот тут сидит жестко. И она, наверное, там приржавела. Надо будет ее отмачивать. Вот тут сломаны винты на вот этой рейке зубчатой. Вот. Люфт, конечно, тут есть на пиноле. Убитый шпиндель, убитый патрон. Вот. Фигачили по нему конкретно. Вот. Люфт тут чуть-чуть присутствует. Вот это вот вал шестерня. Сейчас я открою ворота, будет виднее. Есть горшочек вот сюда. Целый, не побитый, то есть посох. Двигатель не рабочий. Рабочая обмотка целая, а пусковая сгоревшая. Вот эта ручка зажима родная. То есть пружина есть лопнувшая. Можно ее тут отпустить и зажать крючочек. Это корпус пружины. Вот этот кронштейн сломан. Кронштейн ограничителя. Кусочек отломался. Его надо. Буду его менять. Я его полностью пока не разбирал. Держатель двигателя тоже родной. Все нормально. Вот эта вал шестерня тоже в комплекте есть. Тут все в комплекте. Станок 68-го года. На шильдике как бы не особо там видно. Ну, 68-й год. Вот, буду его восстанавливать, пескоструить, красить, выводить геометрию всю. Как бы все это будет. Ну, а какой станок сейчас расскажу. Значит, станок делал я на фирме Avantis, город Житомир. Фирма занимается восстановлением и ремонтом станков разных. Станок полностью попескоструили, и купил я автомобильную краску. Цвет подбирал для себя, светлый. Мне такой нравится. Как бы у меня в основном работа по дереву, поэтому какой-то мазута нету, он не будет пачкаться. Там металлообработки у меня мало. Вот, поэтому выбрал такой вот светлый, приятный цвет. В основном все красят темные, зеленые и так далее. Отблески я тоже не люблю, поэтому краску матовую выбрал. Краска двухкомпонентная полиуретановая и эпоксидный грунт под нее тоже. Как бы краска маслостойкая и ударостойкая. Теперь далее идем по работам, которые были сделаны по станку. Был отшлифован стол. Как бы я сейчас плиту снимать не буду, там стол просто идеальный. Он отшлифован на плоскошлифовальном. За одну установку шлифанули стол и посадку под вот этот стакан. Поэтому геометрия соблюдается. Тут строго 90 градусов. Я проверял, я сверлил. Вот, тут все в порядке. Колонна была просто почищена, чтобы не убирать размер. Диаметр колонны 70 мм. Далее я попросил сделать вот такой штурвал. В одном стиле, как вороток. Как вот этот вороток. Вал шестерня родная. И
зубчатая рейка тоже родная. Вот этот механизм тоже родной. Так, перейду уже на эту сторону. Были сделаны новые вот эти ручки. И вот этот зажим тоже был другой. Я попросил сделать его тоже с шариком. С ручкой вот такой. Потому что при затягивании, когда удобно упираться в шарик. Вот. Далее пиноль родная. Шкивы родные. Шпиндель выточили новый. Закалили его. И, естественно, после закалки прогнали на шлифовальном. Далее, вот этот кронштейн был изготовлен новый. Старый был чугунный и сломался просто. Я сюда писал контрагайку, потому что вот этот ограничитель, он от вибрации уходит. Надо сюда придумать какой-то 3 гужончика таких, наверное, сделаю, чтобы выставить размер и поджать упорным винтом. Люфт пиноли, естественно, убирается. То есть, если отпустить вот эти винты, будет люфт минимальный, но зажимаются и все, люфт уходит. Вот сейчас я выставил. Люфт отсутствует. Биение на патроне проверяли 0,02, 2 сотки. В принципе, для такого станка мне такой результат достаточно. Ну, нормально. Але сотки немає. Ну, а що ви хотіли? Такий шпіндель? Та ні, він одинаково буде показувати. А, ви фотографируете? Да. Далее, про патрон у меня есть видео. Кому интересно, можете смотреть. Дальше. Поскольку на столе нету пазов, чтобы можно было закрепить, например, тиски, либо какие-то другие элементы для сверления большого количества однотипных деталей, можно какую-то сюда какие-то упоры крепить. Либо тиски. Вот, пожалуйста. Пока у меня такие тиски, возможно, там со временем куплю какие-то лекальные, станочные тиски. Значит, плита USB 8. Покупал я плиту у Евгения из Мелитополя. Кому интересно, ссылку оставлю. Эта плита сюда подошла просто идеально. Размеры стола 260 на 260. Плита снимается. Вот она крепится к столу 2 винтами, просто через втулки. Я когда пришел проверять, попробовал, вижу, втулки выступают, говорю, ну, нужно вровень сделать. А то они вровень выпирали. Они говорят, без проблем. Ну, решили не выпрессовывать втулки обратно. Шлифанули просто стол на плоскошлифе. Тут есть по краям резьбовые отверстия, М12 резьба. Вот можно крепить тоже какую-то оснастку. Вот это отверстие идеально подходит для сверлильного станка. Для того, чтобы не портить сверла. Коронкой выстрелил просто вот такой деревянный вкладыш. Тут глубина 11,5 миллиметров. Я на рейсмусе прогнал деревяшки и все. У меня остались такие досочки из-под ящиков, я недавно делал. И также можно сделать вставку сюда с подшипником. Можно сделать шлифовальный барабан и вставить другой конец его в подшипник сюда. И можно шлифовать. Как я сказал, вот эта вал-шестерня родная, пиноль родная. Вот. Все работает. Пружина только была сломана, пружину поменяли. Я настроил так, чтобы не билась. То есть усилие такое нормальное, умеренное. То есть можно Если отпустить, оно просто ударится. Вот я сделал так, чтобы этот кронштейн не бился об корпус. Дальше. По электронике. Двигатель новый, турецкий. И с частотником. Тоже турецкий частотник. Сейчас расскажу подробнее. Можно было бы и перемотать родной двигатель, но его использовать с частотником, не знаю, или вообще получилось бы. Поэтому я двигатель купил новый, трехфазный, 750 Вт.
и частотник к нему. Где я покупал двигатель и частотник, оставлю ссылку. Фирма называется Огрант. Ссылку оставлю в описании. Так, вот, пока я развернул станок, покажу с этой стороны. Шильдик двигателя. Артикул можете посмотреть, кому интересно. Значит, двигатель 0,75 киловатта, подключен по схеме треугольник 230 вольт и никакой потери мощности. То есть 0,75 киловатт, 1440 обороты. И тут есть на крышке клеммной коробки схема подключения тоже. Частотник трехфазный, то есть вход, вот мы видим на частотнике вход. Сюда приходит питание, одна фаза, и выход на двигатель, вот, 3 фазы. Также есть к этому частотнику пультик выносной, но на фирме предложили сделать вот просто 2 кнопки, пуск и старт. А обороты регулируются на самом частотнике. Я это все смонтирую. Сейчас это вот все вот так вот в таком виде. Вот в это место сюда с правой стороны тут есть углубление. Тут вот как раз сюда станет частотник, кнопки. Сделаю какой-то короб. Кнопка стоп аварийная. Ну вроде все рассказал. Можно запускать. Ремень. Кстати. Ремень Рубинета. Но ремень я, наверное, буду менять. Куплю Гейтс. Такой с прорезями. Потому что вот этот ремень не сильно годится, если перекинуть на меньший шкив. То есть у меня вариативность тут очень большая. В принципе, можно поиграться еще ремнями. Но я сейчас поставил 1 к 1. Вот таким образом делаю натяжение ремня. Брусочек и клин. И все, подбил сюда клин. Ремень натянулся. Включаем. Можно запускать. Ну вот сейчас частота 80. Ну вот минимальные обороты на шкиве 1 к 1. Увеличиваю. Выключаем. Вот частотник некоторое время еще работает, а потом выключается. Вот частотник как бы боится пыли, тут вентилятор продувной, поэтому я спрячу его в коробку. Сделаю, как я уже говорил, тут справа все элементы в коробку. Выведу только переднюю панель частотника.
то все будет спрятано от пыли. Есть один минус. Это вот сейчас я включу. Вибрация. Ну, как бы не сильно видно визуально, но станок есть вибрация. Сейчас вот, допустим, поставлю. Вот шуруповерт едет по столу. Но это на максимальных. Сейчас я уменьшу обороты. Ну, при таких оборотах как бы еще вибрация нормальная. Стоп, машина. Вот. Как бы шкивы меня уверяли, что шкивы протачивали. Этот шкив, который на двигателе, его протачивали, потому что точили посадку, наш шпиндель двигателя. Она не подходила, и заодно на токарном станке проточен был шкив. И этот шкив тоже протачивали, потому что он был сломан, его наваривали кусочек. И тоже уверяли меня, что он проточен. Поэтому есть вибрации. Я думаю поменять ремень на более мягкий. И может вибрация немножко уйдет. Но можно поиграться со шкивами, поперебрасывать, может, какой-то шкив, с ручьями. То есть, возможно, на каком-то ручье будет меньше биения, на каком-то больше. Дальше. Возможно, перекос, то есть двигатель сейчас наклонен вот в эту сторону. Валы входят в корпус с небольшим люфтом. Под весом двигателя вот этот весь узел, он просто наклоняется вот так вот. Вот, возможно, из-за этого можно что-то придумать, чтобы выровнять двигатель в обратную сторону. Так, ну вроде все рассказал. Размер плиты 250 на 245. Расстояние от колонны до центра сверления 190 миллиметров. Вылет пиноли, кстати, тоже большой. Где-то 110. Вот. 110 миллиметров. Но у меня сейчас тут ограничительные гайки стоят. Так, дальше. Покрутим сейчас. Сейчас станок максимально вниз. Поднимаем. Вот сейчас максимально вверх поднял я. Зажал. Вот такая махина. А ну-ка, какой пролет? Если снять плиту, 360, 355. Да, 355. Это вот от стола родного. Вот такой станок. И опускаем обратно. Отжали. Нужно обязательно придерживать, потому что если отпустить, станок может просто упасть. Ну, не станок, голова вот эта может упасть. Произвольно прокрутится вал шестерня. Все, уперлась. Зажали.
Еще момент. Я просил сохранить родной шильдик, но шильдик безвозвратно утерян. И даже отверстия под шильдик не оставили. Я просил оставить хотя бы отверстие, но ребята забыли. Понятно, ну забыли. Зашпаклевали, покрасили. Я бы сделал, ладно бы шильдик утерян, я бы сделал просто красивый новый шильдик. Значит, напомню, станок 68 года восстановлен из металлолома. Сейчас вот такой красивый, как рояль. Ну вот самая лучшая проверка на геометрию сверления. Просверлили две заготовки, но я, правда, сверлил их сжатыми. Поворачиваем. И все сходится идеально. Если бы был перекос при повороте на 180 градусов складывается и будет явно заметно. К вопросу о том, стоило ли восстанавливать данный станок, мое мнение такое, что стоило. Сейчас на рынке очень много сверлильных станков, но все они уступают данному станку по жесткости. Вот смотрите, у всех современных аналогов маленький, тонкий, хлипенький стол. Тут колонна 70 мм, и она массивная, она не пустотелая. Далее массивный узел крепления колонны к основанию, к столу. Смотрите, какой высокий стакан. Значит, тут сантиметр чугуна, и он идет на конус. То есть тут жесткость соответствующая. Массивный вот этот узел, который добавляет жесткости и точности станку. В основном у всех современных аналогов присутствует стол вот тут посередине, который при нажатии он просто прогибается. И все. Никакой точности там
не будет. Есть современные станки хорошие, сверлильные, можете погуглить, называется флот. С двумя буквами Т в конце. Это как Bugatti в мире автомобилей, вот так флот в мире сверлильных станков. Но там и цена соответствующая. Поэтому я могу сказать, что я полностью доволен тем, что восстановил этот станок. Вибрацию я постараюсь убрать. И все. На данный момент меня станок полностью устраивает. А на сегодня пока все, друзья. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До новых встреч. Пока-пока.